еще самое веселое? Ты забыл. Ты забыл самое веселое. Что я забыл? Вот ты летом выезжаешь куда-нибудь. И вот если в разгар лета ты прилетишь на Рильск, ты едешь, едешь от аэропорта, и небо чистое, солнышко светит. Да, да. Приближаешься к городу, и над ним тьма. Черная туча. Постоянная черная туча. Вот, и вот прям видно, как просто тень над городом. И солнце там нет. Часто мне задают вопрос, патриот ли ты своего города, своей страны? Я не знаю, я не могу назвать себя патриотом города, потому что я понимаю, что в этом городе очень много делается не для наличия. И за последние 25 лет это вытравилось из сознания, что здесь можно жить, здесь можно себя чувствовать коренным. Я, в принципе, где-то в глубине души, несмотря на всю мою любовь к этому городу, несмотря на желание сохранить память о нем, я понимаю, что это, конечно, верно, потому что жить в таких условиях, в очень непригодных для жизни, конечно, нельзя.